Меня зовут Надя. Я хочу обрести дом и найти доброго хозяина. Мне очень холодно. По ночам я промерзаю до костей, ведь сплю на улице в куче мокрого листья. А когда идет дождь, с меня стекает вода, и они становятся еще мокрее. Порой мне кажется, что я до утра не доживу. Мне постоянно мучает чувство голода. Но брать еду с незнакомых рук я уже боюсь, ведь меня травили. Благодаря множеству уколов хороший человек вернул меня к жизни, к собачьей жизни. Без тебя мне просто не выжить. Забери меня, дай мне шанс на жизнь.